требуется картофель 450 грамм, мука 480 грамм, дрожжи 12 грамм, соль 15 грамм, сахар 10 грамм, 30 миллилитров растительного масла, 240 миллилитров а это вода из отварного картофеля. Замешиваем тесто. В воду мы добавляем дрожжи и сахар, хорошенько перемешиваем. 480 грамм муки, я немножко оставлю. Вливаем в эту муку растворенные дрожжи, сахар и отвар из картофеля. Добавляем картофель, вливаем растительное масло. соль в конце в самом замешиваем тесто пока не станет однородное и оно должно быть такое липучее приставучее можно ложкой можно рукой вымешиваем наше тесто 5 минут 4-5 минут. Видите, оно уже становится однородное и липучее. Оно еще должно быть липучее. Видите, уже начинает отставать от стенок. Еще надо пару минут понесить, и будет все хорошо. ее в комочек оставим его на 30 минут 30 минут смотрите как хорошо поднялась эти пузырьки замечательное тесто Видите, как оно хорошо тянется. После того, как мы растянули, опять его затягиваем пленку. Если у вас в квартире не очень тепло, в помещении, то вы ставьте это в духовой шкаф включайте свет и теплоты лампочки достаточно. Обильно подсыпаем. Уже помните, что наше тесто очень липучее, крестовучее. Вкладываем его, делим на две части, делаем две хлебы. Разделим его. накроем легкой тканью и оставим на 15 минут. Выпекаем при температуре 250 градусов 10-15 жаем, через 15 минут до 230 градусов и еще печем 20 минут. В конце где-то минут 10-180 градусов. Все, хлеб испекся. Смотрите, какой красивый. Вот Пойдите. Теперь мы хлеб переложим для остывания. М -м -м, пахнет как вкусно. Смотрите, какой мягкий. У него корочка не хрустящая, она очень мягкая. Этот хлеб очень долго хранится. Хотя вы его хранить не сможете, он очень вкусный. Хранить его не нужно, его нужно кушать, смотрите. Понравилось видео, поставьте лайк, подпишитесь, поделитесь с друзьями. Я желаю вам удачи. Пусть у вас получаются все ваши рецепты.